Ну а вот концерты ты в угаре в таком посещал, нет? Нет, тогда я нет. Начало 90-х, самое начало 90-х, когда я рэмбау-вау-вау. Тогда не рэмбау-вау-вау пел. Смотрите, Рэмбо протестует. По сцене катался. Как клоун балаганный. Эй, ау, пел, шум, пел, ау-ау-ау-ау. Ну, типа того, что. Ау-ау-ау-ау-ау. А сейчас Рэмбо исполнит ау-ау-ау. Ну, и мы постоянно пьяные или как. Или накуренные. Рэмбо, значит, не любитель был. Он любитель был, это, колесами цикладол. Или прокопан, блин. Чтобы ваш вообще, блядь, штырило, блядь, за вас, чтобы он ничего не соображал, то еще сверху водкой придавится, и пошел, ау-ау-ау-ау-ау-ау. Рэмбо, про что песня? Это была песня там, что-то там, смерть королеве английской, там, или что-то еще такое. Они вон в этот, в морг ходили там с зайцем там или с чем там. В морг мы в детстве ходили, вот сюда, в Симашку. Зачем? А там, типа, знаешь, типа кунсткамера маленькая. Ага. Там всякие уродцы. Да ладно. Да я тебе говорю. Нихера. Сейчас не знаю, раньше было. Там стоял скелет, а ему кто-то сунул в зубы этот, в сигарету без фильтра, он съел, и у него зубы такие оплавленные были. Ни хрена. И что, вы такую в комнатку в эту ходили? Ну, заходили, подойдешь там, можно посмотреть, ну, да идите. Саша Ключ туда не ходил? Саша Ключ, не знаю. Ну, Саша Ключ на ТЭЦ ходил. На трубу дрочил. Ну, да. На ТЭЦ и представлял, наверное, о, вещи. Ну, может, он и в ту комнату ходил бы, мы ходили на ТЭЦ, купались в трубе в этой. Ну, я знаю, Рэмбо говорил. От нее чешешься потом. Да? Там добавляют какую-то химию, чтобы это... Вода... Ну... Накипи меньше, чтобы было батарейка. Ну, я понял. От нее ужасно чешется. Блядь, вот тут, блядь, Рэмбо такой, ты шальной был, блядь, в этой трубе там накупается, он же всю дорогу там. Один туда дрочить ходил, а второй купался, блядь. До краю раздирал, надо. Нихуя. А Рэмбо говорил, заебца там, заебца. Там зимой даже можно. Ну, это понятное дело. Вода теплая. Хуя, блядь, он там, блядь, всю хуйню в себя впитывал, блядь. Тот он такой стал, да? Ты, наверное, да. Ты дал, у него там по молодости хайр до жопы был, блядь, вот там вот он, наверное, вырастил, патлы опустит туда, блядь, моет. Раньше-то эта плотина была открыта. Сейчас закрыли. И на ТЭЦ можно было попасть, сейчас бесполезно.